здесь камин фирмы Brunner. Вот. Тоннельный, красавчик. Вот. Один из самых больших тоннельных каминов. 1,21 м. Вот. Ну, собственно говоря, посмотрим, что будет происходить дальше. Сейчас вот ребята сделают этот кусок работы, потом будем смотреть. Вот. Надо же видеть, он девственно чистый. Мы его не запускали. Таково было решение заказчика, чтобы чтобы оставался он чистенький. Как бы, ну, тут проблем с подключением камина самим дымоходом тут нет, поэтому камин будет точно работать. С тягой здесь проблем не будет. Да, еще вот особенность, как видите, вент отверстия только с одной стороны на корпусе камина сделано и довольно большого размера. По той самой причине, что камину нужно, чтобы была хорошая конвекция воздуха, чтобы не перегревался. Ну вот как-то так.